В этом выпуске вы узнаете, что из себя представляет дача в Чимгане. Мы сняли ее на 3 дня. Как нас на этой даче обворовали, и мы вызвали милицию с собакой. После чего на этой же даче нас покусали клопы. Я попробую поспать на улице на топчине. Посмотрим, что из этого выйдет. Посмотрим дом сапог и местный магазинчик, а затем совершим восхождение на Малый Чимган с описанием всего маршрута. А если досмотрите сюжет до конца, то узнаете о больших, практически судьбоносных изменениях в моей жизни. Ну и да, в сюжете будут наши котики – Джеффи и Бруно. Салам, привет всем. Опять у нас немножко нестандартный выпуск. Мы сняли дачу. Сегодня я вам покажу, где мы решили отдохнуть на выходные. Наконец-то. Можете нас с этим поздравить. Это поселок Чимган. Мы здесь посмотрели несколько вариантов и подобрали тот, который нам понравился больше всего. Вот эта дача нам понравилась в основном из-за дворика, потому что мы с собой взяли 2 наших котов, и они здесь гуляют. Наверное, вы заметили, что у меня немножко поцарапан нос. Вот здесь мы кинули в воду арбуз, но здесь есть бассейн. Кинули охлаждаться арбуз в воду, и у нас кот Джеффи, вот этот, испугался арбуза. Ну, то есть он так плавал, и он подумал, что это, наверное, какое-то живое существо. Я к нему подошел, наклонился, погладить, и он отпрыгнул и меня поцарапал. Подумал, что это черепаха или крокодил плавает. Еще мне эта дача понравилась тем, что она напоминает итальянскую дачу. Видно вдалеке горы, очень много зелени, есть кресло-качалка и такой, знаете, домик в итальянском стиле. Сейчас чуть попозже зайдем вовнутрь, посмотрим, что там. Здесь есть 2 топчана. Один находится вот здесь, один топчан находится вот здесь. Тут летняя кухня. Вот такие прикольные елочки. 2 холодильника. Один на улице, один в доме. Вот такая летняя кухня здесь. Ира, привет. Картошку давай помогать чистить. Я ножиком не умею чистить. Я не умею чистить картошку ножиком. Я умею чистить только овощечисткой. Коты. Джеффи. Кс-кс-кс. Иди к нам. Иди сюда. Йо, хороший. Да, Бруно. Иди тоже сюда. Иди поздоровайся со зрителями, с подписчиками. Хозяева живут сразу на 2 участках. Вот здесь. И также у них еще вот здесь ворота. Вот. И там они тоже живут. В принципе, это весь дворик. Есть маленькие закуточки. Тут, я так понимаю, видимо, какая-то водная горка была. Что-то какой-то фонтанчик. Вот тут такой маленький закуточек. Никак не благоустроен. Здесь почему-то ничего нету. Мне кажется, здесь можно было сделать какой-то навес с виноградом. Какие-то тоже там топчанчик. Мне кажется, это было бы круто. Здесь прикольно ночью спать. Надо будет попробовать обязательно поспать на топчине. Наверное, сегодня ночью попробую. Потом скажу вам свои ощущения. Каково это спать на топчине на свежем воздухе в горах. Вот, спускаемся вниз по лестнике. Здесь есть такая небольшая парковка для автомобиля. В принципе, что-то сюда малолитражное может влезть. Вот тут что-то растет. Я не знаю, что это за растение. Плющ, не плющ, или это виноград. Непонятно. Не, виноград бы уже, наверное, был бы. Вот. И улица, конечно, здесь такая непримечательная. Улица такая совсем простая. Пройдем наверх и посмотрим дом. Дом мы снимаем обувь. Я предпочитаю по дому ходить босиком. Здесь на входе сразу нас встречает холодильник. Кухня в доме. И вот такая вот старая печь. Почему-то она расположена в углублении, но мне кажется, если бы она была в уровне пола, это было бы гораздо лучше. Или же просто полы здесь подняли. Может быть, раньше пол был вот на том уровне здесь. Ну, как здесь готовить, я не знаю. Надо как-то садиться вот сюда и здесь что-то готовить. Вот такая комната. Немножко у нас тут разложены вещи. Ну, здесь нету шкафа, поэтому здесь вот так.
Есть еще гостиная с телевизором, 2 окна. Дом такой, знаете, похож на классический такой, ну или не классический, как это сказать, узбекский дом. Там вот еще одна комната, там 4 кровати. И здесь есть санузел. Ну, такой тоже скромненько все. Скромно, но чисто. Смотрите, какой красивый вид. Выходишь во двор и прямо классическая итальянская дача. Шикарно. Смотрите, какая красота. Такая гора вообще. Надо будет обязательно к ней прогуляться, сходить туда. Ну, не на самый верх, ну, куда-то вот по зелени. Я думаю, можно будет сходить. Это не реклама дачи, поэтому я не могу сказать вам контакт и телефон хозяина. Я также не скажу, сколько эта дача стоит. Я предлагаю вам угадать в комментариях. Может быть, вы угадаете. Я скажу, что на самом деле относительно недорого. Ира попросила помочь ей порезать лук. Сейчас пойду его помою. Давай, я готов резать лук. Но я не знаю ни одной пары, где это было бы проблемой, и родители мужа были бы... Нож служит до последнего, посмотрите. Просто. Вышли мы прогуляться по поселку, посмотреть вообще все, что здесь есть. Думаю, может, в магазин какой-то ближайший сходить. И сразу же здесь идут коровы. Интересно, что они идут одни, без кого-либо, сами по себе такие, возвращаются домой. Думаешь, впереди пастух? Вон сзади еще одна. Беременные все. Что-то мне кажется, что они просто сами по себе идут. О, что-то сожрали. Там корка от арбуза. Что-то они ее не доели. Так они нас боятся, они идут, потому что мы идем. У нас тоже есть арбуз. Можно им корки арбуза дать. Удобно, и идут и подъедают арбузы. А ведь специально, значит, там арбуз оставили, потому что знают, что коровы ходят и съедят. Так что, кто боится коров, на самом деле коровы больше боятся вас, чем вы их. Все, коров оставляем идти дальше. Вот тут, кстати, тутовник растет. Вон его сколько насыпало. Вон черные ягодки. Тутовник. Интересной конфигурации дом. Такой в башне. А, это сапог. Смотрите. Это... Ир, ты видишь, что это сапог? Салам алейкум. Это ваш дом? А как пришла идея построить дом сапог? Или вы его купили? Это Владивосток. Оттуда принесли схему. Откуда схему принесли? Владивосток. С Владивостока? Да. Чертеж дали? Да, оттуда. Там, оказывается, много таких. А, интересно. На охотку ездил этот парень. Заработка. На рыбалку. Удобно там, да? Да, удобно. Там внизу гараж. Там 4 этаж был. Снесли его. Переделали. Другой был. А, он еще выше был. Да, выше. Балкон был там. Интересно. Ладно, спасибо. Саламат Булинг. Ребята, у вас реально в Владивостоке такие дома? Пишите в комментариях, нас смотрят вообще в Владивостоке. Или, может быть, кто с Узбекистана переехал во Владивосток. Расскажите, сколько там таких домов. Мы поднимаемся в горку наверх. Идем к шоссе. И видим красивый вид на горы. Сейчас, может быть, оттуда какой-то вид откроется, если туда пройти. Посмотрим. В общем, поднялись мы наверх к шоссе. Да, действительно, отсюда открывается красивый вид. Можно посмотреть. Уже солнце заходит. А, вон магазин. Вон он магазин, да. Смотрите, какая красота. Здесь гора. Здесь гора. Вот такая вот вокруг красота. И самое главное,
Очень чистый и свежий воздух. То есть прямо можно идти и дышать, и отдыхать. Круто. Это очень круто. Действительно, разница в воздухе чувствуется с Ташкентом. В Ташкенте он какой-то тяжелый, жаркий. А здесь нет, температура комфортная. Вот такой вот поселок. Такая красота. Горы такими. Не знаю, видно на камере, нет. Темные, дальше посветлее, там еще посветлее. Расскажи нам мнение о фотообоях. Ты веришь, что это гора? Это нарисовано. Там просто стенка такая, это все покрашено. Реально, когда солнце садится, ну, на камере не видно, но реально, когда солнце садится, вот этого вот 3D-эффекта нету. То есть такое ощущение, будто бы гора нарисована, и ты смотришь на фотообои. И чем она дальше, тем реально кажется, что это нереально. Но тут очень красиво, мне прям так нравится. Если бы не было проблем со светом и водой, и были бы деньги, я бы себе тут дачу купила бы. Чтобы не было проблем со светом и водой, нужно ставить генератор и накопитель воды. Ладно, сходим в магазин. Сейчас посмотрим, что там продают. Какой ассортимент. Так, заходим. О, тут большой магазин. Выбор достаточно большой. Смотрите, много чего есть. Даже тортик есть. Продуктов много. Там еще помещение целое есть. Так, смотрим. Ну тут хозтовары. Всякие проводочки. Бокальчики, пузырчики. Много-много чего есть еще. Закупились мы в магазине какой-то фигней. Опять с какими-то сникерсами. Что, может, еще куда-то сходим, нет? Или все, обратно? Мы вообще ничего не посмотрели здесь. Но вообще я хочу вон туда сходить. Вон туда, вон туда. Ну, не прямо сейчас, но вообще надо сходить. А что тут идти-то? Блин, ну, Да, сейчас, вот. С Эльбрусом такая же история. Не, ну тут видно вот километр туда. Надо обязательно туда сходить. Вот, наверное, даже вот туда. А Чимган, по-моему, вот это Чимган. Да, вот, кстати, подписчики, скажите, верхний этот Большой Чимган, это вот да эта вот гора? он, по-моему. Надо по карте посмотреть. Не забываем ставить лайки, подписываться на канал. Они очень помогают продвижению ролика. Что, пойдем для разнообразия вниз по вот этой дороге? Да, хотя бы разные дороги посмотрим. Там мы шли левее по параллельной, сейчас сходим по этой. Так, спустились мы вот оттуда вниз. Красивые такие у всех домики здесь. Смотрите, здесь каменная стена, здесь каменная стена. Ира решила нарвать вишни. Она кислая, наверное, маленькая. Да? Ну вот темные ягодки, кисленькие, но вкусные. Это вот как наша питерская вишня. Размером с горох, которые. Смотрите, какие-то поля. Я только сейчас заметил, как столбы. Вот этот и вот тот. Что ты говоришь, почему у тебя дачи нет? Да, мама продала дачу. Ну, давай купим вот, наверное, такую. Я думаю, это максимум, что мы можем по себе позволить. И то, если подписчики нас поддержат. Если поддержат, вот этих досок может быть больше с этой стороны еще. А чего это? Это этот сарай. Что ж сарай? Это дача? Да вон там, смотри, вон у них дом. Не, вот дача. Ага. Смотри, как сделано. Меня больше расстраивает вот это вся история. Да, я, кстати, тоже не понимаю, зачем мусорить у себя здесь. Вот это меня тоже удивляет. Закидайте лайков. Если будет 500 тысяч лайков, мы купим вот эту дачу. Вот конкретно вот эту. Вот отсюда, вот до сюда. Хотя, конечно, на лайки ее не купить, но попробуем ее обменять на лайки. Ну, кстати, вот здесь вот по погоде, как в июле, где-нибудь за городом в Питере. Вот, я вот сейчас просто, у меня какой-то небольшой флешбэк из детства, как я иду с дедом из магазина, что-то какая-то похожая дорога, только не такая грязная. Вот. И температура именно, когда вот вечереет. Свежо.
такая же. Да, то Прикольно, есть свежо. летом в Узбекистане есть нормальные места, где можно Ну, в горах, да, конечно. хорошо себя чувствовать. В горах везде Потому так что в прохладно. Ташкенте сейчас просто такая парилка. Бруно, настоящий узбекский кот, сразу полюбил топчан. Лежит на топчине. Да? Скажи, прикольно здесь. Бруно, ты знаешь, что можно вот туда залазить? Ты, наверное, не знаешь, да? Можно вообще под столом лежать. Тебя там никто не заметит. Ну вот, совсем другое дело. Здесь же гораздо уютней. Под Дастарханом. Там птица охотится за белкой. Чё за трэш? Чё, мочканула белку? Нет. Может, она защищает яйца? Они же все-таки могут. Вон. А, вон она, да. Они, скорее всего, гнезда, может, защищают. Да, наверное, птицы защищают гнезда, а белки пытаются на них охотиться. Отдыхаете. А где второй кот? Да, вон он. Плохо его тут видно, темно. Понравилось ему там. Он не знал, что там можно лежать. Сейчас научился. Да, тебя птицы не интересуют. Птицы вокруг летают. Понимаю, что сейчас темно, ночь, и, наверное, ничего не видно. Но мы на котов одеваем вот такие ошейники. Да, Мяу, что ты тут сидишь? Ты боишься чего-то? Давай, выходи. А? Вылазь. И его всегда видно издалека. Прогуляйся, покажи нам, как ты выглядишь со стороны. Вот так он выглядит со стороны. Когти точит. Да. А второй где? Второй где? Где Джеффи? Бруно, где Джеффи? Кот, что ты совсем не бегаешь? Лежишь тут? Наблюдаешь? Что, Бруно у тебя? Где? А, вот здесь. А Джеффи со мной там лежит. Стемнело. Плохо бассейн без подсветки. Была бы в бассейне подсветка, а то он темный, как черное пятно. Didn't eat today, didn't care, lied again, said I'm fine, I swear. I sit in bed, phone face down, can't stand people, can't stand the sound. В общем, проснулись мы с утра, позавтракали уже. Всю ночь я спал на топчине. Казалось, что, наверное, сон на топчине должен будет на свежем воздухе быть очень, как это сказать, полезным и хорошо выспишься, но ощущение, что я вообще не выспался. Во-первых, много взял я одеял, мне было под ними жарко. Под утро, правда, стало чуть прохладнее, но все равно очень много одеял. Тут я не рассчитал. Во-вторых, сразу же ко мне начали прилетать комары и меня кусать. Поэтому почти всю ночь я провел, накрывшись коричневым пледом.
прячась от комаров. И я не знаю, мне кажется, в доме сон гораздо лучше, чем на улице. В общем, не особо я выспался, какого-то восторга теперь нету от этого всего. Казалось, это так будет круто, поспать на свежем воздухе. Оказалось, в этом ничего такого супер продуктивного и интересного нету. Ладно, будем собираться и пойдем прогуляемся наверх на гору. Короче, день у нас начался вообще не так, как мы планировали. Мы хотели сходить на гору, погулять до вершины. Но вчера мы платили деньги хозяину дачи. Он увидел конкретно, где у нас лежат деньги, что у нас есть некоторая сумма. И получилось так, что ночью у нас эти деньги украли. Я думаю, что или он, или его сын конкретно сказали кому-то, или, может быть, сами, я вот не знаю, где именно лежат деньги, потому что у нас не пропали ни ноутбуки, ничего. Человек прошел на территорию дома и прямо из сумки, прямо из кошелька забрал именно только деньги. У нас вообще на данный момент сейчас ничего не осталось, ну, кроме карточек и безнала. Всю наличку вынули. Ситуация крайне неприятная. Естественно, мы обратились в полицию, милицию, мы вызвали милицию. Приехали, сняли отпечатки пальцев. Через какое-то время, часа, наверное, через 2, приехала собака. Все обнюхали с собакой. Естественно, ну, ничего не нашли. Перерыли весь дом, обыскали все здесь во дворе, обыскали все здесь на улице. Какие-то глупые меры, я не понимаю, зачем искать здесь, когда очевидно, что если деньги украли, их унесли, и они уже куда-то там уехали в Ташкент. Как для галочки, что надо обыскать тут, надо привести собаку, снять отпечатки пальцев. Завтра нам сказали поехать, кстати, сдать свои отпечатки пальцев. Непонятно для чего нам надо сдать, хотя мы приезжали, когда в Узбекистан у нас эти отпечатки пальцев снимали. В итоге с 8 утра, сейчас вот 7 часов вечера, вот с 8 утра до 7 часов вечера мы были заняты вот этим всем делом. Мы поехали в местное РУВД или ОВД, как оно там называется. Там мы писали сырые объяснительные, как что было, как что происходило. Так что ситуация вот такая. Сколько раз я говорил, что в Узбекистане не воруют. Ну вот, соседские дети, опять же, да, кричат, и там же живут. Ну, там, кстати, я хочу отметить, что там живут не узбеки, а снимаем мы дачу у казахов. И очевидно, что прямо видели, они прямо видели деньги и прямо работали по наводке. Не может быть такое, чтобы вот кто-то зашел там, ну то есть шли прямо конкретно к тому месту, где лежат деньги. Попробуем завтра сходить все-таки на гору. Мы приехали сюда на 3 дня. И я надеюсь, у нас будет время сходить, прогуляться и показать гору. Так что вот так. Вот такие вот у нас сегодня новости. Не знаю, видно ли. Вот завтра мы пойдем на гору Малый Чимган, и там наверху светятся фонарики. Сейчас вот не видно. То есть народ поднялся туда, видимо, целый день сидел, и сейчас они там спускаются. А может не спускаются, может они с палатками там встали. Интересно, то есть там народ, оказывается, даже... Вот-вот-вот горит. Вот-вот-вот. Вот там. Не знаю, видно ли. Еще раз всем доброе утро. Я позавтракал и иду в гору. Значит, гора называется Малый Чимган. Я ее уже несколько раз вам пальцем показывал. Полагаю, моя цель где-то вот там находится, на вершинке. Маршрут я не знаю, маршрут я посмотрел по приложению Maps. Это не реклама, я им всегда пользуюсь, когда хожу куда-то в незнакомые местности. Иду я где-то
10 минут, и у вас, наверное, появляется закономерный вопрос, почему я иду один. Потому что мы собирались с Ирой вдвоем сходить на Малый Чимган. А ответ очень простой. Иру всю ночь кусали клопы. В этой даче за такую сумму денег вам прилагаются в подарок клопы. Причем по всем кроватям. Попробовали поперекладываться в разные кровати. Интересно, что меня не кусали. Но мне казалось, что меня кусают. А вот Ира вообще не смогла спать. Она не выспалась совершенно. Она не готова идти в горы. Идея была выйти сегодня в 8 утра. Ну, хотя бы встать в 8 утра и в край выйти в 9. Естественно, я тоже проспал. Вышел фактически в 11 часов, что меня сокращает поход сразу же на 3 часа. Скорее всего, спускаться я, наверное, буду уже в темноту. Я сейчас зашел в местный магазинчик, купил фонарик маленький, потому что у меня с собой нету фонарика. Когда идешь в гору, с собой даже маленький, вот 2000 метров, случиться может все что угодно. И желательно иметь всегда с собой воду, фонарик, ножик и что-то теплое, что можно накинуть. Фонарик обязательно. Фу. Не знаю, как я буду идти, я уже запыхался. Постараюсь идти медленно. Вообще, даже несмотря на то, что у меня потерялась куча времени, я планирую все равно идти очень медленно. В горах я не первый раз. Я знаю, что чем медленнее ты идешь, тем быстрее и дальше ты дойдешь. Такое вот правило в горах существует. Я ранее бывал на Килиманджаро, почти 6000-ник, 5895 метров. Я бывал на Эльбрусе, поэтому я прекрасно понимаю метод походов в горы. Поэтому, кто был на Киле, знает, поле, есть такое правило. Медленнее, медленнее. Достаточно такая крутая гора, прямо такой крутой подъем. И тропинка прямо в лоб идет. С одной стороны это короткий путь, с другой стороны это очень тяжелый путь, когда у тебя фактически лестница на подъеме. Я с собой взял 1,5 литра воды. Обычно рекомендуется в горы брать минимум 2 литра, но я мало пью, не привык пить много воды. Я думаю, что для меня это будет нормально. Носить большую массу я тоже не люблю, когда у тебя в рюкзаке там 3 или 4 литра. Один лайфхак. Я с собой взял банку пива. Многие скажут, какое пиво в горах. А я отвечу, что лучше всего на вершине перед спуском вниз выпить пиво. Оно очень хорошо утоляет жажду и помогает немножко расслабиться и легко идти вниз. В ближайшее время будьте готовы видеть меня вот таким запыхавшимся. Для вас это, наверное, минут 10-15 будет. А для меня, наверное, это будет где-то 3, может быть, даже 4 часа. Нашлась тропинка. Вот она. Вот она тропинка. Так что пойдем по ней. Кстати, это Малый Чимган, да? А вот это Большой Чимган. Большой Чимган, высота 3309 метров. А здесь 2000, что-то там, по-моему, 38 такое. Вот это поселок. В общем, где-то наша дача, где-то там. Как дача. Клоповник, не дача. Я более чем уверен, что здесь, наверное, 90% дач, если не 99%, имеют схожую структуру. Бассейн, клопы. Иногда народ спрашивает,
Чего вы там в горах находите? Зачем вы туда ходите? Вы знаете, первый раз я в горах был на Килиманджаро. И когда я туда поднялся, это 6000-ник, да, я вообще зарекся ходить в горы. Когда я с нее спустился, даже обычная лесенка в 3 ступеньки меня вызывала крайний негатив. Я помню, я хотел пить, хотел зайти в магазин. У магазина было крыльцо в 3 ступеньки. Я принципиально туда не пошел, потому что у магазина есть лестница, ни шагу наверх. Потом проходит время, и ты что-то осознаешь. Горы дают тебе какую-то, не знаю, мудрость. Они помогают тебе навести чуть-чуть в голове порядок, чуть-чуть осознать себя, остановиться, отдышаться в жизни. Сходив однажды в горы, ты понимаешь, что больше ты без них жить как бы не можешь, что это нужно, как необходимость, как пища, как необходимость спать, и у тебя появляется какая-то необходимость ходить в горы. Тут, конечно, стоит упомянуть, что высокогорье, вот такие вот 2000, даже 3000, даже пускай 3500, это я все-таки оцениваю к некому трекингу. То есть это прогулка, да, она тяжелая, но это прогулка легкая в горы. А вот высокогорье, все, что выше 4000, и тем более 4500, вот это уже дает тебе очень хороший заряд. И, конечно, у тебя в жизни появляется необходимость ходить на 5-6 тысячнике. А там получается полный перезагруз. Но за неимением таковых приходится довольствоваться хотя бы чем-то малым. Поэтому сегодня у меня малый чимган. И через какое-то время я все-таки распланировал и схожу на большой чимган. Я думаю, это будет очень увлекательное путешествие. Сегодня наслаждаемся походом на малый чимган. Пробник большого чимгана. Крутой подъем, посмотрите какой. Вот по нему я иду. Прошел всего лишь вот. Уже устал как собака. Делаю маленькие остановки, хотя желательно такие остановки не делать. Лучше идти чуть-чуть помедленнее, но идти, чем останавливаться, потом снова давать нагрузку. А дальше подъем будет еще круче. И тропинка показывает прямо вот так, прямо ровно-ровно вверх. То есть я полагаю, что часть маршрута будет проходить вот там. Я посмотрел по карте, я прошел треть, даже не маршрута, треть до поворота там. И есть один местный гид, он говорит, когда его спрашивают, а когда нам поворачивать или когда нам куда, как идти, он говорит, ну, прямо, а в следующую пятницу направо. Вот и у меня создается такое ощущение, что направо где-то будет в следующую пятницу. Многие скажут, что ты мучаешься, что ты идешь в гору, что вы там находите? Или, как есть пословица, умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Я другого мнения. Я хочу подняться туда. Моя цель вот дойти сюда. Это некий вызов, это нужно себя перебороть, это нужно постараться, переломить себя. Как бы тебе тяжело не было, ты должен идти вверх. Если тебе тяжело, значит ты идешь вверх. Решил отдохнуть, посидеть, просто потому что попался удобный камень. Такой камень, на котором прикольно сидеть. А всегда, когда идешь в горы, всегда начинаешь что-то сравнивать с чем-то. И вот этот маршрут очень напоминает в Геленджике подъем по газовой трубе. Если кто-то знает, справа от гор есть газовая труба, она идет прямо вот так вот поперек горы, прямо лобовая такая лестница.
И по градусу, и по длине, и по набору высоты. То есть там я был на 1500, там 2000, то есть 500 метров набор высоты. Вот как раз и там тоже типа 500 или 700 метров также набор высоты. То есть если кто-то был в Геленджике, поднимался по газовой трубе, то есть один в один, даже схожие камушки вот эти мелкие, накатанные. Обязательно, конечно, нужно брать хорошую обувь. У меня хорошие трекинговые ботинки, которые мне уже служат порядком несколько лет, если лет не 5. Вообще, давайте пока сидим, поговорим о том, что нужно взять в горы. 2 литра воды на день. Это при умеренном подъеме. Обычно рекомендуется брать до 3 литров воды. Обязательно должен быть фонарик. Желательно, чтобы был хотя бы маленький какой-то ножичек, если что-то там надо подрезать. Бывает разное. Бывает, что ты упал, поранился, кровотечение, надо чем-то остановить. Отрезал штанину, перемотал руку. Это уже такой трешняк рассказываю. Ну, всегда надо взять. Обязательно нужно взять удобную обувь. Крем от солнца, я им уже намазался. Небольшой перекус. Какую-то, даже если вы идете, вот как я сейчас, в жарище, понятно, что все время будет тепло. Погода резко может поменяться в горах в любой момент. Даже в таких невысоких может быть разное. Поэтому всегда нужно брать что-то теплое, что можно одеть. Желательно что-то непромокающее. Вот непромокающего у меня сегодня нет. Я думаю, дождя не должно быть, надеюсь. Но теплое есть, потому что если я буду спускаться в темноте, то мне понадобится кофта. Обязательно нужно брать какой-то головной убор. Не просто я ковбой. Это единственный адекватный головной убор, который я нашел. Раньше я одевал арафатку. Но из-за войны Израиля с Палестиной арафатка приобрела некий символ, и я решил ею не пользоваться. Как-то... Ну, и вообще она сама по себе не столь оказалась удобна. Через нее все-таки тоже голову может напечь. Можно брать какие-то там поджопники, чтобы посидеть. Я из этой ситуации выхожу проще. Просто старые штаны, которые мне вообще не жалко. Которые мне служат уже, наверное, лет... тоже в районе 7 лет, если не 10 лет. Чисто для вот таких, только для вот таких походов. То есть я просто в них хожу. Тут покупал еще в Декатлоне их. Недавно точно такую же модель я заказал новую из Декатлона. Она стоила 10 тысяч рублей. Конечно, дорого, но это вековые штаны, которые мне служат колоссально просто верой и правдой. Поэтому я не заморачиваюсь, валяюсь где хочу, сижу где хочу, без всяких поджопников. В худшем случае поджопником служит мне рюкзак и жесткая спинка, вставленная в него. Рекомендуется брать с собой аптечку на ваши нужды. Если у кого-то там желудок болит, то от желудка. Если с головой проблемы, то от головы. Ну и всегда какие-то простые лекарства, там болеутоляющие, аспирин, аналгин. Ну, короче, что-то такое очень простое. Вот. В принципе, это тот минимум, который надо взять. Больше важно взять с собой настрой, потому что вещи и обмундирование – это 30% успеха. Физическая подготовка – это тоже 30% успеха. И настрой – это оставшиеся 40%. Давайте я вам покажу пока перспективу, которая открывается. Там лежит снег. Сейчас немножко попью воды, пока перекусывать ничего не буду. Постараюсь перекусывать в самый крайний момент, когда совсем уже настанет голодуха. Тогда я буду есть. И то только так, чтобы чуть-чуть сбить голод. Казалось, внизу трудно, но пошел крутой подъем. Вот этот. И тут вообще жесть. Тут просто все скользит. И вот теперь ты понимаешь, что внизу было легко. Дальше сложнее. На самом деле я уже подхожу к этим гранитным вот этим камушкам. Осталось 10-15 метров. И что я вспомнил, хочу добавить. Вообще, очень удобная вещь – это трекинговые палки. Многие ими не пользуются, пренебрегают. Сегодня я их не взял, потому что у меня в руках камера. Мне нужно тащить оборудование. Но если вы идете одни,
лучше их взять. Они очень сильно разгружают спину, дают дополнительную точку опоры. С ними идти гораздо легче, у вас в работу включаются руки. Особенно они помогают очень хорошо на спуске. Как здесь идти вниз, я пока смутно представляю. Ну, представляю, такой опыт был, как раз таки в том же Геленджике, на газовой трубе. Я понимаю, что это очень сложно. Упасть на спину очень легко. Поскальзываешься, падаешь на спину. И вот там палки помогали бы очень сильно. Я не думаю, что я попаду в темноту. С тем темпом и скоростью фактически прошел час, а я преодолел полпути. Поэтому в темноту я, слава богу, уже не попаду. И еще одна важная вещь. Вы, наверное, смотрите на меня, думаете, такой молодец, пошел в горы один. Если вы никогда не были в горах или у вас мало опыта, всегда идите хотя бы вдвоем, потому что может разное случиться. Друг другу всегда можно помочь. Я просто уверен в своих силах. Ну, тоже, да, гора. Она вот тем и опасна, тем, что ты в своих силах уверен, а потом с тобой что-то происходит. И ты думаешь, блин, как так произошло? Но у меня за плечами уже столько походов, столько подъемов, восхождений на какие-то горы, что я даже в случае какой-то экстренной ситуации способен принимать правильные решения и благодаря своему решению выходить из этой ситуации с минимальными потерями. В горы всегда, конечно, лучше идти с кем-то, идти вдвоем. Давайте покажу перспективу. Теперь мы уже поднялись и находимся на высоте вот с этой точкой. Видно весь городок. Кстати, очень хорошо слышны его звуки. Они сюда прямо как по амфитеатру вот так идут. Так это поднимаются сюда. И прямо музыку слышно. Кстати, по музыке, если вам в горах скучно, берите с собой плеер, наушники. Ну, телефон, наушники, да, господи, плеер. Слушайте музыку. Мне обычно в горах очень хорошо заходит сплин. Прямо вот вообще то, что нужно по обстановке. Иногда под настроение пару песен Высоцкого можно послушать. И Виктор Цой. То есть вот это те исполнители, которые почему-то для меня в горах вообще must have. Я сегодня иду без музыки, я люблю звуки природы. Кстати, посмотрите, вот сейчас я иду по склону. Вот горизонт. Вот такой склон. То есть это практически 45 градусов. Я камеру сейчас не наклоняю, не могу вам сделать специально заваленный горизонт, чтобы он был более вертикально, потому что здесь стоит стабилизатор, и даже если я шатаю камеру, то она по горизонту выравнивается. То есть вот такой вот уклончик. Это вот даже уже круче, чем лестница. Ладно, двигаюсь дальше. Я думаю, что практически самый сложный путь маршрута я уже прошел. По крайней мере, уже его прохожу. Дальше, я надеюсь, будет более полого. Да, может быть, какие-то камни надо будет лазить, но на более пологом склоне это будет гораздо легче. Сложнее и сложнее все. Теперь надо лезть вот сюда. Казалось, сложное все. Нет, дальше сложнее. Дальше, чтобы вы понимали, уклон уже вот такой. Я надеюсь, это последние рывки сложные. Дальше будет легче. Камеру сейчас, наверное, беру в рюкзак. Мне нужны 2 руки, чтобы хвататься руками за камни. И буду карабкаться. A few moments later. Да, дальше все сложнее и сложнее. Я уже не знаю, если там еще тяжелее будет. Я уже в шоке. Я сейчас полз вот здесь. Там вообще руками надо цепляться. Как бы дальше куда-то туда ползти. Камеру приходится убирать в рюкзак, потому что, ну, там даже 2 рук не хватает. Это ладно, подняться это фигня. Как здесь потом спускаться? Потому что вот по этому пути я спуститься не смогу вниз. Я это отвечаю. Очень сложно, прямо вот карабкаешься по стенке. Сейчас, не знаю, у меня с собой прищепку могу на прищепку прицепить. Но, вероятно, надо будет идти по другому маршруту. Где-то спускаться, где более полого. Здесь нереально будет спуститься. Еще я заметил, что вдалеке вот там что-то блестит.
на горе. Я только решил показать, сразу перестало блестеть. Вот на это. И понял, что это Амерсай. Что там подъемник Амерсая. А, вот там. Сейчас вон там. Что это канатка Амерсая, что это верхняя канатная станция. Ладно, ползем дальше. Вот в этом и есть такое, как бы сказать, переламывание себя, перебарывание. Может быть, хорошо, что Ира сегодня сюда не пошла. Потому что она бы здесь сейчас сказала бы, что это вообще жесть, и, наверное, бы развернулась. В суету городов и в потоке машин возвращаемся мы, просто некуда деться, и спускаемся вниз с покоренных вершин, оставляя в горах свое сердце. Вот теперь начинается сложная эмоциональная игра, когда ты идешь и думаешь, а для чего ты туда идешь? Можно сейчас сесть у камушка, зрителям сказать, ну вот я на вершине, поднялся, я такой молодец, и типа иду вниз. Можно там зрителя обмануть, но ты не обманешь себя, потому что ты понимаешь, что ты до верха не дошел. Но когда начинаются такие мысли, а зачем оно тебе нужно, нафига ты сюда попёрся, это самое сложное. Самое сложное — победить себя, потому что ты себе равен по силам, и ты сам себе ни в чем не уступаешь. Если ты победишь себя, ты сможешь победить кого угодно. Самый сложный противник — это только ты. Вот такое вот карабканье здесь начинается. Идет давным-давно. Еще думаю, какая-нибудь черная вдова бы не укусила бы. Внимательно стараюсь смотреть, за какие камушки берусь. Хотя бы примерно. Осталось чуть-чуть. Осталось подняться вот сюда. Вот сюда, а потом направо. Где тут обойти можно, нет? Слева, справа. Вот как потом здесь спускаться? Когда ты здесь вот так вот карабкаешься. Вот здесь вообще нереально спуститься вниз. Спрыгнуть, как-то оттормозиться вот там. Не дай бог еще в темноте. Это вообще не тот маршрут, по которому надо идти вниз. Я думаю, что обратно я буду искать другую дорогу. 100% здесь я не спущусь. Вот такие вот подъемы потом для спуска не предназначены. Какие-то элементы скалолазания начались. Решил чуть-чуть передохнуть, намазался кремом с загара. Руки намазал, а то вижу, уже начинают обгорать. Осталось совсем чуть-чуть. Чуть-чуть до поворота. 20 метров последнее осталось. Вот здесь можно сидеть, о чем-то своем думать. А горы подскажут ответ. Еще одна вещь, которую обязательно надо брать в горы. Это туалетная бумага. Я ее сегодня не взял.
Но я надеюсь, она мне не пригодится. Орел парит. Большой такой. Вон вдалеке. Вон он там. Прямо над самой вершиной парит. Поднялся я на гребень. Сейчас стою на гребне. Только вот тут вот я 20 метров назад говорил, что я не взял с собой туалетную бумагу. Как вот здесь она материализовалась. Мусульмане скажут, Аллах меня услышал. И с Божьей помощью у меня появилась туалетная бумага. Смешно, но это так и есть. Еще здесь какие-то 2 свертка. Трогать я их не буду. Предположение 2. Первое, это кто-то оставил мусор, на обратном пути заберет. И предположение 2. Кто-то из ребят, ходящих в походы, чтобы не тащить с собой всю еду наверх, обычно оставляет часть еды, и на обратном пути они ее едят, потому что там она им будет не нужна. Значит, мне нужно будет пройти вот сюда. Вот она, вершинка. Я иду на нее. А здесь смотрите, какой вид открывается на Червак с другой стороны. Круговой обзор на все эти горы вокруг. Там мы видим Большой Чимган. Это вершинка Малого Чимгана. Вот это я не знаю, как называется. Понимаю, что все вершины имеют свое название. Там, смотрите, снег лежит. Вот такая вот красота. И Червакское водохранилище. Очень приятно, это небольшое достижение. Вот эта вершинка для меня. Дальше будет, конечно, вот там сложный маршрут на подъеме наверх. Ну, я постараюсь его преодолеть. Хотя цель минимум, задача минимум уже достигнута. Если друг оказался вдруг и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плохо он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его. Пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь, кто такой. Малый Чимган. Высота 2099 метров. Посмотрите, какой вид открывается на Большой Чимган, на Червак и на все вокруг. На самом деле, сегодняшний подъем на гору мне однозначно дал ответ на один вопрос, о котором я задумывался последние несколько месяцев. Мне нужны были знаки, и я увидел конкретный знак. Потом позже я скажу вам, что за вопрос у меня был. И я думаю, что многие из вас догадаются. 15 минут отдыха, может быть 20, и пойду вниз. Вниз дорога будет очень тяжелая. Друзья, не забывайте подписываться на мой канал. Обязательно поддерживайте сюжет лайками. Так YouTube понимает, что этот сюжет вам нравится, и будет рекомендовать его новым зрителям. Меня иногда встречают, люди на улице узнают, говорят: Валентин, ты что, перестал вести YouTube канал? Я говорю: нет, я веду его, как и всегда. Они говорят: что-то тебя в YouTube мало. Это не меня в YouTube мало, это даже нашим постоянным зрителям сюжеты перестают показываться, потому что люди ставят мало лайков.
Надеюсь на вашу поддержку. Ставьте больше лайков. Давайте продвигать сюжеты. Я один из немногих блогеров по Узбекистану, который делает такой контент, который делает интересный и нужный контент. Конечно, было бы здорово встретить здесь закат. Здесь совсем нету мест, куда можно было поставить палатку. Очень каменистый, острый край, хребет. Я даже не знаю, здесь, возможно, дальше, на следующих холмиках, там палатку можно было поставить, но не на самой вершине. Ну и на самой вершине еще опасно ставить, не дай бог гроза ударит в вас точно. А так, да, я думаю, здесь красивейший закат был бы. Возможно, стоит распланировать поход на Большой Чимган, так, чтобы на спуске застать закат. Я подумаю об этом. Возможно, это будет очень интересно и красиво. А, да, мы встретились с орлом. Он мне подарил перо. Пожелал удачи. Я думаю, это тоже хорошо. Малый Чимган. 2099 метров. Совсем невысоко, даже не высокогорье. Я посмотрел, самая высокая точка Узбекистана 4600, по-моему. Что-то 4600, 4700. Возможно, получится так, что когда-нибудь я схожу туда. Это уже высокогорье, это малое высокогорье будет. Это уже интересно. Но все равно горы здесь мудрые. Очень четко подсказывают, как дальше действовать по жизни. Прямо, четко-четко. Не думал я, что так быстро получу ответ. Я вот сижу и думаю, зачем я взял столько еды. Я вот съел половину пачки орешков, выпил баночку пива. Я вообще больше не хочу есть. У меня с собой еще где-то пол-литра воды. Сильный ветер. Ладно, вода пригодится, это понятно. А, еще я съел маленький пончик. Еще пончик я съел. Еще у меня с собой такая же пачка орехов. И еще пачка чипсов. Я думал их под пиво съесть, но я что-то вообще не хочу есть. Когда идешь в горы, нужно прикинуть, сколько ты будешь примерно есть, и взять в 2 раза меньше. Реально. Таскаю эту еду. И сейчас, если бы кто-то здесь шел бы, я бы реально с удовольствием поделился бы с человеком. Потому что все так лень переть вниз. Я теперь понимаю, почему там лежат кульки с едой и с туалетной бумагой. Ух, орел, красавец. Красавец. Сейчас разверну. Вон какой большой. Я буду собираться вниз. Сейчас, по-моему, 14:20 или 14:30. 14:30. В принципе, даже если отсюда вышел бы в 3 часа, то, думаю, за 3 часа я дойду спокойно. Пойду по другой дороге. Постараюсь найти более легкую, пологую дорогу вниз, чтобы спуститься. Вот так, с табличкой прикольней. Такая красота. Смотрите, какая. Гранит прямо. Гранитные скалы. Никого вокруг нету, вообще никого. Можно... А, нет, есть. Есть. Только сказал, никого нету. Как заметил. Вот там идут люди. По тропинке. 2 человека. Я думал, в какую сторону идти. Посмотрел туда маршрут. Посмотрел в эту сторону маршрут. И понял, что, наверное, мне стоит идти обратно. Тем более там есть туалетная бумага. Я думаю, она сейчас может пригодиться. Пока снимал сюжет, муравьи залезли. Вот 2 уже вылезли.
Надо еще одного выгнать. Давай, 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 давай. Во-во-во. Ай, бедолага. Сейчас муравья спасу. Любое животное, любое существо имеет право жить. И даже муравья мы убивать не будем. Поможем ему выбраться. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну. Ну. Есть. Все. Муравей спасен. Сейчас вот встретил ребят, подождал, которые вот вдалеке шли двое. Поузнавал у них про ту дорогу. Подумал про эту дорогу. Сейчас еще подумаю и решу, как идти. По какой дороге спускаться. Потому что они говорят, что там можно идти, но можно скользить. Да, они пришли вот отсюда. Вот. А по той дороге, вообще, как я шел, не вариант. Но может быть пройти дальше и спуститься дальше. Ребята, как вас зовут? Камрон. Камрон? Да. А вас? Джохоп. Джохоп? Если не секрет. Да, мы уже местные практически. Мы из Питера. А я тоже жил в Питере. Жили, Полгода, да? Вы в Питере? Прикольно, да, с Питера. Вот ребята здесь. Да. Так что только я думал, что я один в горах, оказывается, не один. Да, кстати, здесь наверху ловит интернет. Ну, интернет и телефон. И здесь получается, что можно даже отсюда звонить. Пойду я, наверное, все-таки по той дороге, откуда пришли ребята. Мне почему-то кажется, там будет лучше. Наверное, не зря они сюда пришли, не зря я их встретил. И я думаю, там будет безопасней. Из того, что я услышал, они сказали, ты там будешь скользить. Это вообще не страшно. Потому что, если бы меня спросили, что там, я бы сказал, вы там не спуститесь, там просто обрывы, вы просто вниз не пройдете. Возможно, там есть более безопасный маршрут дальше, но это тоже риск. Ситуация скользить меня не пугает вообще. Еще хочу сказать одну очень умную вещь. Одну ошибку, которую совершают люди, не понимая, что это ошибка, когда идут в горы. Обычно говорят, мы идем покорять гору. Знаете, муха ползет по слону и говорит, я тебя покорила. Так вот, никто не может покорить горы. Мы мухи на теле слона. Мы можем подняться на гору, взойти на гору. И другие слова, но никак не покорить. Покорить гору вы не можете. Если человек идет в гору с мыслью ее покорить, еще об этом горе говорит, гора сделает все, чтобы он на нее не поднялся. Я это правило начал замечать еще на Килиманджаро. И мне тогда еще внизу гиды сказали, никогда не думай так говорить. Что-то меня немножко на эмоции пробило. Круто здесь. Такая красота. Так что, друзья, ходите в горы, не покорять их. Ходите в горы, покорять себя. Навести в голове порядок, подумать, развеяться. Просто погулять. Вы знаете, каждый здесь найдет свое. И каждый здесь найдет именно то, что нужно ему. Сейчас надо свериться с картой, посмотреть, куда идти, продумать новый маршрут, потому что маршрут я продумывал, находясь внизу. Такой, в лобовую поднимусь, в лобовую спущусь. Вот здесь, на этом холмике, уже можно поставить палатку. Да, конечно, тоже рисково в дождь, рисково в молнию, тем более. Но, тем не менее, здесь уже хотя бы какая-то площадка под палатку есть. Ну да, вот здесь можно. Вот пятачок под одну палатку. И то весь в камнях. То есть нужны достаточно хорошие карематы, чтобы не чувствовать эти камни. Совсем горы недружественные к ночевкам. Интересно, вчера мы видели лампочки. Это люди в ночную просто спускались или на горе останавливались.
При спуске лучше наступать на края крупных камней, потому что они не скользят. Так вы получаете прочный фундамент, куда наступаете. А если наступаете на что-то мелкое, или на песок, вот, видите, песок проскальзывает. Как только ты наступаешь на крупные камни, все, ты хорошо зафиксирован. Если есть опасения проскальзывания, поворачивайтесь боком и идете вот так. Даже если вы проскользите, вот, то вы всегда, как сказать, себя поймаете. Вот. Потому что если вы будете скользить вот так вперед, то вы упадете на попу. Как пел Высоцкий, лучше гор могут быть только горы, в которых ты еще не бывал. Вот эта гора для меня новая, здесь я еще не был. Иду, ловлю кайф. Для чего нужно подниматься наверх? Вот для этого. Смотрите, какая красота. Надеюсь, что вот это самое страшное, вот такой сыпучий траверс, то это фигня. Здесь я тогда спокойно спущусь. Надеюсь, там не будет элементов скалолазания опять. И здесь спокойно можно будет спуститься вниз. Самое главное — это идти не спеша. Понимать, куда ты наступаешь. Все время быть устойчивым. Все. Нашел мало-мальский тенек в кусту. Чувствую, как уже горит все лицо. Сейчас думаю обмазаться солнцезащитным кремом еще разок. И руки вообще красные. Ну, тустенькие не видно, но руки тоже надо помазать. Вниз, конечно, гораздо легче идти. И, наверное, хорошо, что я выбрал эту дорогу, что ребята подсказали. Не зря они пришли. Все происходит, как должно происходить. Вот такое место мне попалось на спуске здесь. Очень красивое. Прям такие вертикальные скалы. Сейчас я его обойду с той стороны и посмотрим снизу. Ух, какая красота! Скалы. Аж с отвесным таким, с обратным отвесом, или как это назвать. Да, я бы, наверное, все-таки рекомендовал подниматься по этому маршруту и спускаться тоже здесь. Здесь и подниматься безопасно, и здесь вообще идешь, такая красота. Просто шик вообще. Там, где я полз, ничего такого не было. Вот этот маршрут гораздо красивее. Все координаты мы даем по пути маршрута, вы можете спокойно их найти и простроить этот маршрут благодаря нашему сюжету. Ну, просто вид завораживает. Смотрите вообще, какая красота. Вот я дошел до развилки. На карте отмечено как песочный. Сильный ветер. Не знаю, как меня слышно, но это даже хорошо, потому что очень хорошо обдувает, как вентилятором. Здесь вот мы поворачиваем направо, идем вниз. По вообще шикарнейшей дороге. Она вообще никак не сравнится с той дорогой, по которой я поднимался. Однозначно я рекомендую подниматься и спускаться по этому маршруту. Фух, нашел тенек. Здесь прямо прохладно. Хочется даже здесь постоять, чуть-чуть отдохнуть. Весь потел. Кто-то звонит. По работе. Я в выходные по работе не отвечаю. Вот что случись, хоть рухни весь мир. В выходные я отдыхаю. Ту часть пути вообще проходит через такие заросли, через такой лес, где, кстати, и тенек есть. И действительно, по этой дороге вообще не заблудишься. Не то, что там, где тропинка, куда, как лезть.
Здесь идешь спокойно, как в джунглях. Тень, красиво все. Вот эта дорога мне гораздо больше нравится. Ну вот я уже практически спустился, осталось совсем чуть-чуть. Уже достаточно пологая тропинка идет. Уже видны какие-то постройки. Смотрите, какой сзади красивый вид. Малый Чимган. И вон там большой Чимган. Интересная такая дорога, как будто ступеньки. Вот вдоль забора здесь идет. Там можно было, по-моему, прямее пройти, но эта дорога более лучшего качества. Я решил пойти по ней. Спускаемся вниз и видим Малый Чимган. Его видно прямо. Вот там я шел наверх. Ну, такая дорога, конечно, гораздо лучше, чем та, по которой я взобрался как по лестнице. Какая красота. Даже не верится. Только я был вот там. Ну, то есть, получается, вам нужно найти вот эту локацию, координату я ее дам, и заходить вот туда, по тропинке за забор. Потом поднимаетесь вот так, туда, и вот по тому гребню вот так вот поднимаетесь. Это самый оптимальный маршрут здесь. Получается, самое оптимальное это заходить отсюда. Вот эту локацию я даю. Ой, уже ноги заплетаются на спуске. Лучше заходить отсюда. Сейчас непонятно такое, как отсюда выйти, но я думаю, что там, наверное, выход есть, вон там. Будем пробираться. Какая-то заброшка здесь стоит. Все, Малый Чимган. Пока. Спасибо, что к себе пустил. Позволил посидеть, подумать. Мне поход очень понравился. Ну а вы ставьте лайки, поддерживайте нас, проверьте, подписаны ли вы на канал. И увидимся с вами через 2 недели. Саламат Балинг. Пока. В суету городов и в потоке машин возвращаемся мы. Просто некуда деться и спускаемся вниз с покоренных вершин, оставляя в горах свое сердце. Так оставьте ненужные споры, я себе уже все доказал. Лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывал, на которых еще не бывал.